Доброе утро. Я проснулась, вот, короче, пью кофе. Пью кофе и буду собираться на работу. Ну, еще рано. Вот. Но я выспалась. Хочу постирать. Хочу постирать вещи сегодня. Мне дали тазики, ведро дали, поэтому порошок я купила. Буду стирать сегодня. Вот тазики дали мне. Буду стирать сегодня. Свитер надо будет постирать. Вот этот грязный уже. Надо постирать будет. Штаны постирать, может быть. Посмотрю, штаны-то все равно стирать надо будет. Ну, не знаю, сегодня, не сегодня. Вот так, ребята, вот так я живу. Вот, надо будет мусор вынести сегодня. Здесь посуда у меня, ну, чистая тут все. Вот это помыть надо будет. Кастрюльки, чайник, картошка. Сегодня хочу я, наверное, сделать вермишель. Вермишель хочу сварить. Не знаю, мне друшлака нету. Вот. Как я буду промывать ее. Мясо пожарю. У меня мясо немножко есть. Пожарю мясо, наверное. И что я сделаю? Что это будет? Это вот каша-малаша. Не знаю, посмотрю. Может, картошки стушу. Картошки куплю еще. Кстати, картошка вкусная здесь. Хорошая продается. Да. Картошки докуплю. Наверное, стушу картошки, может, с мясом. Не знаю. Посмотрю. Или кашу-малашу сделаю. Что-то хочется мне вермишельки. Так, потом что еще у нас здесь? Здесь я пью кофе. Здесь моя кровать. Здесь на стене такие художества. Видите, кто-то жил здесь. Картинки повесил детские. Но я ничего не убираю. Как есть, так пускай будет. Вот, потом что еще? Сколько у нас времени? Времени у нас ровно 6 утра. Так, ребята. Здесь моя полочка. Полочка тут. Полочка. Тут это куда тоже полочка. Здесь у меня чистая посуда. Хлебушек, чистая посуда. В общем, вот так, как-то так. Как-то так. Здесь шкафчик у меня. Вот вещи. Сегодня я еще полы хочу помыть. Не сегодня, а завтра. Мне ждали веник вот с совком. Мои коллеги по работе. Всем меня обеспечили. Абсолютно всем. Вот. Душ хороший, кстати, здесь я хожу мыться. Вообще хороший душ, горячая вода, напор хороший. Все мне нравится, все устраивает. Сегодня, завтра полы помою, наверное, завтра, да. Помою полы. Швабра там есть, говорят, хорошая такая вот. Ну, ведро, которое вот специально с ведром, короче, вы поняли, какая швабра. Вот, постираю сегодня. Вот, и завтра полы помою. Ну, так как-то. Вот, ребятки, а теперь я на работе. Вчера томаты я прокормила жидким удобрением. Вот, и подсыпала почву. Пришла посмотреть, в каком они состоянии. Сейчас ничего страшного. Они поднялись и чувствуют себя великолепно. Так. Нормально. Вот, ребята, иду я с работы. Решила пойти в магазин сходить. Заодно поснимать дворы, дома, людей. Снег идет. Все метет каждый день снега. Каждый день. Как здорово.
Ребята, пришла в Перекресток. В местное здесь, где, ну, рядом с работой. Посмотрим, что здесь. Редис красный полкилограмма, 99 рублей. Лук зеленый, петрушка, все есть. А мне что надо? Мне надо купить молоко сгущенное. Может быть, я куплю еще. А что я буду делать? А, я вермишель буду варить сегодня. Да, наверное, я сделаю салат с дайкона. Наверное, возьму. Сколько яблоки стоят? Яблоки 74,90. Надо будет купить сейчас яблок. Апельсины 99 рублей. Кстати, морковку куплю еще. Морковки надо. Лук я покупала, у меня есть. Так, пойдем дальше, пойдем. Молочка мне не нужна. У меня еще есть. Ну, хлеба здесь такие оригинальные все, поэтому и цена, конечно, на них. Это просто такие, ну, уже как бы для этих, для, не знаю, гурманов каких-то. А это уже для рабочего класса, обычные хлеба, как у нас. Нарезка 43 рубля, 47. А с той стороны еще хлеб. Кстати, мне надо чай будет купить. Да. А это с морковью хлеб, с плющенным зерном. Не, ну у нас, в принципе, тоже, Влад, хлеб. Тоже богат выбором, поэтому 63,47 экстра, 35. Хлеб у меня есть дома, мне надо доедать то, что у меня есть. Я даниловский покупаю, вот этот вот бездрожжевой. Но в пятерочке он дешевле. А может такой, там тоже 3 цены почему-то на него. Да. Эмунели. Ну, я смотрю, здесь Перекресток, он дороже. Он дороже Перекресток, чем пятерочка. Ну, цены примерно как у нас. Ну, молочка дешевле. Молочка дешевле. Сметана вон пол-литра 49 рублей. Молочка дешевше. Не дешевше, а дешевле. О, уже привычка говорить, коверкать слова, но это ничего хорошего в этом нет. Активия 34 рубля. Молочка дешевле, да, ребята? Угу. Так. Ну, это я нахожусь в Московской области. Вот, а я была в Перекрестке в Москве. В принципе, такой же они одинаковые, да. Колбаса такая, что у нас таких колбас нет. Здесь вот на колбасные изделия здесь выбор тоже побольше. Цены, в принципе, недорогие. Так, сейчас яблоки посмотреть еще. Груш, что ли, купить еще? Не знаю, посмотрю. Вот яблоки вкусные. Голден, я вот такие возьму. Вкусные, сладкие. 89 рублей. А у нас такие 146. Я почему знаю? Потому что я эти яблоки люблю. Это не сладкие, хоть зеленые, но не сладкие.
икру из кабачков. Может быть, взять. А, надо туалетной бумаги. Во. Надо туалетной бумаги. Ребята, вот верите, не верите, я вот 3 года назад в Перекрестке покупала такие боты за 35 рублей. Да. Носки мне надо купить. Смотрим. Сучки. А, кстати, мне надо гель для умывания купить еще. Это по акции. Шампунь. Так, гель для умывания надо купить. Ладно, ребята, сделала вам небольшой обзорчик. Буду покупать, а то я застряну здесь до вечера. Вот, ребята, купила я все, что мне надо кое-что будет еще купить. Смотрите, а здесь нет ступенек. Здесь лентой просто вот едешь. Здесь лентой вот так вот едешь. Можешь бежать, можешь лечь, полежать, если устал. Ну, короче, вот так. Короче, едешь, тебя везут. Ну, это обычно торговый центр. Вон еще елку даже вот не убрали. Еще елка. Ой. Вот и все. В общем, вот что я купила. Короче, я купила себе гель для душа. Потому что вот этот гель для душа, который я купила, вот этот вот дешевый. Вот этот вот. Это я вообще выкину его. Это не понять что. Он даже не мылит, понимаете? Он не мылит. Вот нехер, извините за выражение, покупать дешевый, экономить на себе, как говорится. Вот так. Выкину я его. Так-то, в принципе, вот все вот эти вот, ну, как сказать, товары вот с этим ценником, красная цена называю, ну, как бы, с красной ценой, они нормальные. Да, не могу пожаловаться, нормальные. Ну, вот гель для душа, это вообще, не знаю, из чего его сделали, я не знаю. Короче, я купила нормальный себе гель для душа, которым я привыкла пользоваться и дома. И, естественно, гель для умывания купила, потому что лицо умывать я просто нечем. Подумала, чем я буду умывать лицо вообще. Не подумала про это, поэтому побежала, купила. Вот. Купила я мармелад вместо сгущенного молока. Думаю, я люблю мармелад, с чаем буду пить. Ну, огурец, помидоры сделаю завтра. Сегодня я хочу себе дайкон сделать, салат. Терка у меня есть. Да. Вот. Носки купила по 39 рублей. Здесь ходить. Какая разница. Бумажку туалетную купила и яблоки. Так, еще я купила себе нижнее белье купила, естественно. Ну, что хотела. Так что вот, ребята, ну, такие вот дела, короче. Все. До свидания, до следующих встреч, короче. Все, давайте.